Вы смотрите программу «Отражение». Я Оксана Пилькина. И сегодня мы будем говорить о реформах в сфере гражданской безопасности. Наш гость — глава консультативной миссии Европейского Союза Киастути Сланчинскас. Я вас приветствую в студии. Добрый Рада день. видеть в Харькове. Ну и, собственно, самого главного, какова цель визита вас в Харьков и в чем состоит главная задача консультативной миссии Европейского Союза? Знаете, цель визита в Харьков это очень простая. Мы хотим всем объявить, что мы открываем свое представительство миссии в Харьковском регионе. И уже есть 14 членов нашей миссии, которые здесь работают и начинают работать. И основная задача нашей миссии помочь украинским правоохранительным органам э, стать на ноги, провести реформу, провести обучение, изменить, изменить структуру, чтобы стать как можно эффективнее, эф, эффективнее работающими правоохранительными институциями. Каковы приоритеты консультативной миссии вот, в работе, в направлении? Консультативная миссия она создается решением 28 стран. Это довольно сложный процесс создания миссии. 28 стран, послы 28 стран принимают решение о нашем мандате нашей миссии. И мандат нашей миссии он, конечно, согласован с украинским правительством. И, и, и основной мандат это, во-первых, как я говорил, это привести в Украину самый лучший опыт из 28 стран. Community Policing, на английском мы говорим, это как бы работа с обществом, потому что каждый полицейский это должен понять, что это, это, это основано на, принцип, на, принцип, на одном простом принципе, полицейский, он же член общества, и он работает вместе с обществом для того, чтобы мы все вместе жили намного безопаснее другой другая другая другой приоритет или сфера деятельности нашей миссии это криминальные расследования и помочь Украине это задача помочь украинским правоохранительным органам развить эту эту сферу и быть как бы намного эффективнее и ориентироваться на на, на, на самый самый главный результат и, и Третий, третий приоритет нашей миссии ⁇ это, конечно, борьба с коррупцией. Мы очень много работаем вместе с Набу, с, с специальным офисом прокурора борьбы с коррупцией, с новыми агентствами, которые сейчас только созданы, и помогаем им встать на ноги. Четвертый приоритет нашей миссии ⁇ это, конечно, разделение полномочий. В Украине есть очень много правоохранительных органов, которые иногда дублируют друг друга и это было согласовано с украинским правительством, что наша миссия поможет разделить полномочия, чтобы не было этой дублиров этого дублирования и, конечно, пятый пятый приоритет нашей миссии это, конечно, так называемый общественный порядок это когда поли... работы полиции, принципы полиции во время больших мероприятий, больших собраний людей больших демонстраций и тому подобное. И, конечно, у нас есть это так еще дополнительный приоритет. Это, как мы говорим, good governance на английском. Это как бы привести самые лучшие, самую лучшую практику, самую новую практику в управлении общественным сектором. Ну вот интересно, на примерах, вот как э, Европа, да, в частности Литва, вот шла к, ну назовем это, к совершенству в гражданском секторе безопасности. Вот именно вот как, как реформировалась полиция, суды, э, прокуратура, с чего, вот что было основой всего этого? Нужно начать, наверное, с того, что идеально ничего, идеального ничего в мире нету, и каждая структура... Новая структура или старая, она уже должна быть, она должна развиваться вместе с обществом. Наш мир и общество развивается очень быстро, и э, очень это понятно, что все структуры правоохранительные органы тоже должны развиваться и как бы быть в одном в том же самом шагу или в том же самом пути, на том же самой скорости, же самой скорости, как развивается общество. И, если говорить о моем, о моем родном государстве, моей родной, родной стране в Литве. 25, 26 лет тому назад, когда мы провозгласили, провозгласили независимость, у нас был такой ну, бум патриотичности, как и у вас. И я тоже тогда пришел в полицию работать, строить новую полицию. Было очень много извинений, изменений, очень много болезненных изменений. Мы сделали, делали очень много ошибок. И сейчас мы делаем очень много ошибок. Но, но самая цель была самая основная – стать прогрессивными, стать э, нашу работу ориентировать на услуги людям, услуги гражданам, и я думаю, что мы этого достигли. Но это было очень очень долгий долгий процесс. Это длилось около 10 лет. Ну вот как вот сейчас проводятся ли какие-то, я не знаю, опросы, каков уровень доверия к полиции? Ну начнем с полиции, потому что... Да, я, знаете как, где-то в 99 или 2000 году вместе с коллегами мы были в Финляндии. И тогда нам финские коллеги презента, делали презентацию и говорили, что вот доверие полиции в Финляндии, там где-то 76-78% всех граждан. Мы тогда сидели с коллегами и говорили, да, мы уйдем на пенсию еще этого не достигнем. Но э, это неправда, потому что, как вы, наверное, знаете, я 7 лет был начальником вильнюсской полиции, вильнюского региона э, в Литве. И когда я оставлял свою должность 1 февраля, доверие вильнюской полиции, вильнюского региона было 76% нашего населения. Значит, мы это достигли, мы это сделали. Все дело в человеке, либо в грамотно подобранной компании, ну, команде, или какая-то была стратегия. Это, знаете, как эта стратегия была. Это, но почему я говорю, это долго длится долгое время. Во-первых, нужна структура. Во-первых, ну, во-вторых, нужна система обучения. Стабильная структура нужна, а потом система обучения. Тогда должны быть как бы каждая организация должна иметь свои как бы приоритеты, свои values, свои ценности. И только тогда, тогда можно говорить о зарплате и тому подобное. Как всю систему нужно построить, и тогда мы по подходим к этому результату. Но э что с со своего опыта я могу сказать, что Достигнуть этого результата можно только со всей командой. Когда с патрульного до начальника, это все понимают, это все мы, и для этого все работают. И самая основная задача, например, полиции, это охрана э, тех людей, с которыми мы вместе живем. Очень часто говорят, что вот полицейские и общество, да, и их предпоставляют друг перед другом. Но это неправда, потому что полицейские это члены общества. Мы, мы имеем своих родных, которые не работают с полицией, мы заинтересованы их небезопасностью. Наши дети ходят, ходят, в те же самые школы. И мы заинтересованы, чтобы безопасность наших родных, также безопасность других членов общества была бы, было как бы приоритетом полиции. Для этого полицейские получают работу. Я своим полицейским, знаете, все время говорил, что почти 200 лет тому назад один умный британец, такой сэр Роберт Пил, со создавая, ну, как бы, э, полицию наших времен, он сказал, что общество это полиция, полиция это общество, только полицейские получают зарплату за то, что есть дело каждого из нас заботиться своей безопасностью. Так что это очень просто. А в обществе есть мнение, что полицейский с маленькой зарплатой не может быть, ну, скажем так, не может достаточно четко выполнять да, свои обязанности. Но, опять же, тут вот вопрос, чем мотивировать? Высокой зарплатой, либо должны быть другие приоритеты у людей, которые сознательно и выбирают эту профессию? Есть как бы две стороны этого вопроса. Если будет только зарплата, больше ничего. Я... Я вполне уверен, что через полгода вся мотивация закончится, потому что чем больше человек получает, тем больше у него требований, тем больше у него, ну, тем больше появляется запрос, запрос да. А, должна быть, как я сказал, вся система, то есть должна быть система обучения, система ценностей, эти, эти ценности должны каждый день напоминаться персоналу, который работает. И, и, и что очень важно, важно то, что командиры всех или руководители всех, свек, всех звеньев были бы как образец для своих э, подчиненных. Почему? Потому что подчиненные они очень умные, они очень быстро видят эти ошибки, которые делают. Или если у начальника есть двойные стандарты, подчиненные это очень быстро видят. Я опять же говорю со своего опыта. Сразу это видят и сразу они начинают делать так же, как делает их руководитель любого уровня. Это очень важно, чтобы это было на месте. А потом уже можно говорить про про, про зарплату и всех остальных. Со своего опыта, опять же, в 90-м году я пришел в полицию, будучи студентом 4-го курса Вильнюсского университета, юридического факультета, только потому, что там был, как я говорил, зашкаливал патриотизм, мы все хотели строить свою страну. Уличная преступность тогда была намного намного было страшно выйти на улицу, намного хуже, нежели сейчас у вас. И моя зарплата, если перевести на доллары, была 17 долларов. Но это от нас не отнимало нашу энергию и нашу наше желание работать. Мы спали по трое суток в кабинетах на стульях, выходили на, на операции, задерживали преступников и тому подобное, потому что мы, мы верили в том, что мы делаем. И, и то же самое, я уверен, что и у вас есть такие люди, которые могут это делать, только их нужно находить, находить и их нужно мотивировать. Я даже вполне уверен, что и в, и в структурах сейчас такие люди работают, но им нужно дать шанс делать свою работу. Давайте теперь немного о прокуратуре. Вот в одном из интервью вы когда-то говорили, что Украине нужны молодые, энергичные люди с лидерскими способностями на ключевые позиции в прокуратуре. Ну вот как мы на данный момент видим, как бы реформа идет, был какой-то да, конкурс, однако те же старые люди, каких-то принципиально новых мы не увидели. Вот почему не случилась вот этой перезагрузки, да, вот системы прокуратуры. Курожской. Либо <смешно> она еще случится. Я думаю, что она сейчас вот как раз происходит, потому что изменения в Конституции, которые были сделаны вашим парламентом, это самый самый первый шаг для этого. Это дает сейчас как бы возможность для украинских правоохранительных органов и для политической власти провести реальную радикальную реформу правоохранительной системы. И с, начиная с судов, прокуратуры и, и, и других правоохранительных органов. Э, хотя некоторые довольно хорошо развиваются с нашей точки зрения, то, что наша миссия видит. Э, говоря опять же про прокуратуру, ваш генеральный прокурор тоже уже озвучил э, как бы свой план действий, публично он это сделал, и как бы уже первые шаги он делает. Так что давайте дадим ему 100 дней. <смех> <смех> не будем его критиковать его команду и посмотрим, как ему получится воплотить в жизнь эти, эти планы, которые он всем озвучил и сказал. Ну, тем не менее, вот, журналисты отмечают, что прокуратура стала прозрачнее их работы, то есть они говорят не только о хороших показателях, но и признаются а в том, что Украина входит в тройку, Харьковская область входит в тройку одних из самых криминогенных областей, что как бы количество преступлений растет, раскрываемость снижается. Это признак того, что стали работать не на показатель, либо это все-таки момент, ситуация и будут реальные изменения? Знаете, как статистика и криминология, это очень-очень-очень сложные вещи. И если взять те же самые цифры, за них и можно и медаль получить, и быть как бы выгнанным с работы. Например, мы можем сказать, что мы сумели расследовать больше 40% всех преступлений. В одних странах, можно сказать, это очень хорошо, 40% преступлений расследовали, в других странах, можно сказать, только 40%. И это, это очень сложно комментировать. Нужно взять реальную криминоген... криминогенную ситуацию ее проанализировать и тогда мы можем сказать что это плохо и хорошо но только увеличение количества преступлений это ничего не значит это может быть что э, латентные преступления сейчас уже становятся ясными то есть люди сообщают о тех преступлениях о которых раньше не сообщали это может быть и это это например доверие полиции растет это может быть, что и люди, доверяя полиции, сообщают о таких преступлениях, о которых раньше полиция не знала. Это может быть, знаете, очень много э, со, э, как бы со, составляющих данных в этом, и нужно взять ситуацию и сделать анализ. Я не могу так вот сейчас с вами комментировать, это плохо или хорошо. Нет, но ну, я думаю, что все-таки вот даже судя по этим показателям, реформы реально идут. Вот как вы, вот как наблюдатель, как консультант, да, вот как человек, который смотрит на все происходящее в Украине, действительно ли реформы? Либо это такой косметический ремонт? Реформы идут, но, знаете, как люди хотят, чтобы это было случилось очень быстро. А реформы правоохранительных органов, они очень медленные. И они медленные по многим причинам. Но самая основная причина это потому, что невозможно остановить работу полиции, прокуратуры или суда, все разрушить, всех отпустить с работы, потом три года набирать новых, обучать, составлять новую структуру и тогда эту структуру запустить. Так невозможно. Нужно и реформироваться, и работать. И это, очень, это самая основная причина, почему это очень сложно и очень долго длится. Во-вторых, во, во, вторых это менталитет. Нужно всем нам менять менталитет, всем людям. Не только работникам правоохранительных органов нужно менять способ мышления, но и общество, обществу нужно меняться. Меня все, меня все время спрашивают, что можно сделать, чтобы быстрее общество развивалось и правоохранительные органы стали работать лучше. Я всем говорю, начать с себя. Утром сели в машину, автомобиль пристегнули ремень безопасности, перестали говорить по мобильному телефону. И это уже хорошо, это первый шаг. А потом уже и полицейские будут меняться, если вы начнете меняться. Ну и опять же человеческий и, фактор. Опять же человеческий фактор обучения, мотивации и все остальные вещи. Это все в одном а и прошу вас рассказать о Самбирском проекте работает ли он только во львовской области либо данный проект может подойти и другим поселкам небольшим городам в чем его суть знаете как самбирский проект это очень простое решение как с уже имеющимся ресурсами можно улучшить работу то есть наши эксперты там ничего волшебного не сделали. Наши эксперты приехали в Самбир, сделали как бы оценку с бывшей ситуации, поменяли принципы работы полицейских, которые так работали, и получился результат, что реакция на звонок и на происшествие снизилась там от двух-трех часов до от 6 до 22 или 25 минут. Это хороший показатель. Это вроде бы европейский показатель. Но есть другая проблема. Э, наши эксперты... Мы, и это можно сделать везде. Это можно сделать во всех э, полицейских станциях и в местных участках. Но есть другая проблема. Когда увеличивается количество звонков и вызовов, тогда нужны ресурсы. Людские ресурсы, автомобили, бензин и все остальное. Потому что работа становится интенсивнее. И вот как раз сейчас мы открываем офисы, и мы будем работать по этому поводу, чтобы этот так называемый самбирский эксперимент стал постоянным, чтобы он как бы развивался, и чтобы все, во всех областях и во всех маленьких полицейских станциях это заработало. Но опять же, это, опять же, это не так просто, поменяли и все, нужно начинать, начинать с планирования ресурсов, сколько людей нужно для обслуживания такой-то территории, какая ситуация на этой территории, сколько дорог, сколько жителей живет, сколько населенных пунктов, какие дороги, как быстро можно доехать. Это все составляющие факторы для успешной работы, дальнейшей успешной работы. Этого а проекта. В чем же секрет? Как удалось изменить? Ну вот было 2-3 часа ожидания реакции, а тут вышли на европейские показатели. Очень просто. Когда-то была так называемая оперативная группа, которая только оперативная группа выезжала на происшествие. Это значит одна группа на район. Если она поехала в одну сторону района, значит если что-то случилось с другой стороны района, там 40-50 километров, все ждут, пока эта группа сделает работу в одном месте, потом она едет в другое место. Мы поменяли принцип работы полицейских, то есть мы создали из, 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 уже работающих полицейских так называемые группы реагирования, которые работали посменно, и эти группы реагирования уже реагировали на звонки, на происшествия, и все. И увеличили количество автомобилей, которые выезжают на происшествия, и полицей, количество полицейских. То есть полицейские вышли из кабинетов и начали работать, делать работу, которую должны. Ну, то есть меньше бумаги, больше активной. Ну, с бумагой, знаете, в 21 веке бумага — это... проблема, наверное, везде, но, опять же, то, что я говорил, это уменьшение количества бумаги и как сделать процессы работы намного эффективнее и короче. Это тоже мандат нашей миссии, и мы это, поэтому работаем очень сильно. Вот а, в начале программы вы говорили, что вот, э, да, доверие – это, в принципе, один из основных э, факторов э, и, и показателей эффективности работы любой системы, как и прокуратуры, и судейской системы, и правоохранительной, и патрульной uh -huh. службы. А, вот а, как бы вы оценили, в Украине повышается доверие? Вот вы вскоре сказали, что, возможно, да, рост преступности – это рост доверия, и люди стали больше доверять и больше сообщать знаете я думаю да я думаю повышается и все эти реформы которые делаются они они тоже как бы и повышают доверие но но чтобы это доверие повышалось быстрее я опять вернусь к тому что я сказал нужно меняться всем не только правоохранительным органам но и всему обществу нужно меняться менять свои принципы свои убеждения стиль жизни и тому подобное только так можно достигнуть только если мы это ставим для, на политиков и на полицейских, или на прокуроров, ничего не изменит. А вот э, если говорить в разрезе борьбы с коррупцией, вот что реально, какие советы есть, чтобы э, полиция, прокуратура, патрульная, ну, патрульных оставим, они уже меньше ассоциируются с этим, не с коррупцией, а с реальной защитой прав. чтобы что, говоря, да, полицейский, это равно... Защитник, а не коррупционер. Ну, правоохранительные органы вообще, как говорит гражданский сектор безопасности, но это очень важный сектор безопасности в государстве. Есть так называемый внешняя безопасность, это за это ответственно, конечно, армия, а за внутреннюю безопасность это правоохранительные органы и как они эффективно работают от этого очень много зависит безопасность государства. Говорить про коррупцию, да, коррупция она из составляющих, э, риск составляющих как бы частей. И все, интерне, интерне, все иностранные доноры, которые работают в э, Украине, они на это вложат большие усилия. И, например, сейчас Европейский Союз уже будет финансировать специальную программу для борьбы с коррупцией. Мы проводим специальные обучения, мы проводим как бы обучение тех, которые внутри институции борются с этой коррупцией, занимаются превенцией. Но опять же основной фактор успешной борьбы с коррупцией это изменение стиля жизни и мышления. И вот на прошлой, на прошлой неделе я был в гостях в одной семье. И там, были, там было очень много гостей, и вышел разговор об учении детей, и там был вопрос об том, что ребенок ходит в музыкальную школу, и мать этого, этого ребенка говорит, да, я там даю сколько-то там гривен каждый раз учителю за, за, за хороший урок. Я говорю, ну зачем вы это даете, это же коррупция, он же в музыкальной школе и так получает зарплату, а мне она говорит, это какая коррупция, это там где-то в большой а, власти а коррупция. Это благодарность. А, это благодарность моя. Вот это нужно, это менять. Стиль жизни, мысли, мышление менять нужно. Вот это самый основной фактор. По-другому невозможно. То есть только сами мы сами, сами да, приучаем да. с конфет, мы, цветов. Мы, мы, и... мы, мы как консультанты, как э, помощники, мы можем помочь, э, помочь, мы можем дать совет, посоветовать. Но главное решение это вы должны. Вы, хозяева своего государства. Переаттестация в полиции, вот она первая часть прошла, вторая идет. Вот как бы вы оценили, эффективен ли такой способ переоценки ценностей? Знаете как, мы опять же вернемся, наверное, должны вернуться в начало нашего разговора, что идеального никакого процесса не бывает. Конечно, процесс может быть, он может быть намного эффективнее и лучше, но то, что эта переоценка ценностей нужна и что это нужно делать, это факт, это сто процентов. И, наверное, все полицейские или другие правоохранительные работники, они должны ну, сесть и задуматься, что они делают, какая цель их, их, их работы в этой в одной или в другой институции и как они себя там видят. И этот, это, этот переаттестация – это один из, наверное, способов ту, ну, напомнить им это, что они должны себя переоценить. Как это делается, это другой вопрос уже. Хорошо, плохо, но идеальных не бывает. Но это нужно делать. И то, что я вижу, это каждый раз, каждый раз, с каждым ну, как бы регионом эта система или этот процесс улучшается. Он становится все лучше и лучше. И мы, делаем, мы там работаем как наблюдатели, мы представляем свои рекомендации, как это могло быть улучшено, улучшено и тому подобное. Это улучшается, но, конечно, до идеала Нет, всем ну, нам далеко. Идеального, да. да. А, вот какую задачу вы ставите перед собой, перед Украиной, ну, скажем так, на год? Перед собой, во-первых, хорошие отношения с нашими украинскими партнерами, потому что без кооперации, без совместной работы наша миссия не может достигнуть ничего во- первых во вторых мы уже сейчас планируем привести в жизни несколько проектов связанных с развитием с развитием полицейских станций местных полицейских станций мы это будем делать мы это начнем делать наверное уже в осенью этого года и харьковская область это одна из тех областей где мы будем это делать. Конечно, совместная работа с прокуратурой для улучшения, и полицией, и другими правоохранительными органами для улучшения криминальных расследований, для как бы сделать, чтобы намного эффективнее работали следователи, намного эффективнее работала была и прокурорская, и чтобы улучшилось качество, это значит и криминалистическая экспертиза, и мы будем предоставлять, некоторые оборудования. И, конечно, мы будем делать очень много тренингов, обучений для уже работающих полицейских о том, что такое, о принципах работы с обществом и общественном порядке и тому подобное. Кстати, вот как полицейские, которые приходят на тренинги, вот как они? Насколько им интересно, насколько активны они на этих тренингах? Это есть человеческий фактор. Да? Одни очень активные, одни очень заинтересованные, другие очень скептические. Я помню, ко мне подошел один полицейский во время одного тренинга и говорит, вот я очень разочарован. Говорю, почему? Он говорит, мы в 2004 году это же самое начинали, но не закончили. Потом в 2008 это начинали и тоже не закончили. Говорит, я очень боюсь, что мы опять начнем и не закончим это делать. Но я, мой ответ был очень простой. Давайте вместе будем делать, потому что мы приехали и будем столько здесь, сколько вам понадобится, и сколько вы нас будете терпеть с нашими советами и с нашими рекомендациями. Но опять же, главное и основное решение – это ваше, потому что вы, как я говорил, хозяева своего государства, и вы принимаете решение, как ваше государство развивается. Но важна ли политическая воля? Конечно, без политической воли никуда. Политическая воля – это номер один, потому что общество, люди выбирают своих представителей в Раду, в местное самоуправление, в местные органы местные советы и конечно полит... они эти избранные люди формулируют как бы эту политическую волю а ну украинский народ во время майдана наверное показал куда он хочет идти и как он хочет развиваться значит избранники полит... уже должны слушать своего народа слушаться своего народа иди вперед я благодарю вас за интересную беседу. Напомню нашим зрителям, что гостем программы «Отражение» сегодня был глава консультативной миссии Европейского Союза Кестудис Ланчинскас. Еще раз благодарю за участие в нашей программе. Вас за внимание. Всего доброго. До свидания. Спасибо большое. До свидания.